Одна із тем, які у нас найактивніше обговорювалися на сайті, це, звісно, доля чемпіонату України з хокею. І, власне, ось в минулих вихідні вона нарешті вирішилася позитивно. Чемпіонат України стартував і е, стартував у доволі -таки обмеженому форматі з чотирьох команд, але слава Богу, хто кажуть, поїхали. Так, що сталося? які... Такий тектонічний сув відбувся в українському хокеї, що все ж таки вже в лютому але е, поїхав цей чемпіонат. Здравствуйте, друзья. друзі. Ну, отвечая на це, хотів би в першу чергу підчеркнути, що э, заслуга, наверное, головне в старті чемпіонату зараз це група ентузіастів. То есть люди, которым не безразличен хоккей, которые болеют, которые, в общем-то, сами играли в хоккей, это президент э, хоккейного клуба «Дженералс» Денис Лобановский. И он, в общем-то, вот в этой ситуации, когда было понятно, что э, федерация сама может, ей нужно было помочь. Может быть, она ждала этой помощи. Ну, вот выступили эти люди во главе с Денисом Лобановским, вот эта группа энтузиастов, э, с предложением, наконец-то, начать чемпионат. И, в конце концов, нашлась вот та самая заветная четвертая команда, которая сначала, кстати, называлась ХК Киев, вот перед uh -huh. стартом чемпионата буквально uh -huh. за два дня. И вот накануне э, старта первенства из четырех команд ХК Киев изменила название на АТЭК. Ну, собственно, потому что на атаке она и базируется. Она базуется командах. там, да. тренуется так, или иначе. Да. Кстати, команда очень ну, приличная. Команда, где очень хорошо соединена опыт и молодость. Игроки, поигравшие в сборной, причем на чемпионатах мира и высшем дивизионе. Плюс молодые хоккеисты, которые могут набираться у них опыта. И это вообще как бы вот отличительная черта вообще нашего чемпионата. скажем, в Харьковском Витязи, вообще уникальная ситуация, там играет 45-летний Виталий Литвиненко, и там играют ребята, которые там по 18 19 лет совсем молодые и вообще чемпионат да вот почему собственно почему э, все э, переживали за старт чемпионата в общем то э, как выяснилось на самом деле э, международная федерация она ну в категорической какой-то форме ультимативной там чтобы это было четко прописано угу. в уставе э, в документах федерации э, такого пункта что если не будет национального чемпионата команды не будут допущены к мировым первенствам в своих вот такого нет и, тем более, могли, конечно, обратить внимание на нашу ситуацию политическую в Украине учесть, и даже если бы мы не проводили чемпионат, наверное, бы и молодежные, и юношеские, и взрослая команда были бы допущены к чемпионатам мира в своих дивизионах. Но главное, почему, собственно, все так переживали за чемпионат, потому что если бы он не начался, то про хоккей в Украине забыли бы просто. Хоккей на Украине бы ну, процентов на 99 бы умер. Вот умер как явление профессиональных хоккей. Потому что любительский хоккей за счет притока тех ребят, которые играют в профессиональных командах, он наоборот сейчас развивается бешеными темпами. А вот профессионального хоккея как такового бы вообще не было. И, в общем-то, вектор родителей, самих хоккеистов, да, и не говоря уже о спонсорах, то есть спонсоры, uh -huh. то есть если бы, допустим, через год прийти к спонсорам на старте следующего сезона и попросить, Давай да, это да, давайте, ребята, попробуем поп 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 организовать чемпионат, помогите нам, говорит, у нас же чемпионата нет, у нас же чемпионат, ну вот. И вот поэтому, в общем-то, вот эти люди, которые собрались, и в том числе финансово поднапряглись прилично очень, потому что сейчас э, хоккей, вообще профессиональный спорт в Украине, это достаточно убыточное дело, это практически делами сенатов, то сейчас вот запустить на два месяца чемпионат, это крайне сложная была акция, но люди на это решились, ну и федерация хоккея соответственно тоже поддержала и вот совместными усилиями стартовал чемпионат, в котором две киевских команды хоккейный клуб «Дженералс» и хоккейный клуб «Атек», хоккейный клуб «Кременчук», который сейчас является кстати после старта лидером первенства и харьковские «Витязи». Власне, вот так что Климовичука сразу так взяли за лидерство, это дивно, и взгляд Нет, потому что в общем-то понимание хоккея, да, скажем, у тех людей, которые руководят Климовичом, главный тренер Дмитрий Петгурский, оно складывалось действительно очень в те времена еще советского хоккея и тренерские штабы, главные тренер очень квалифицированные, плюс ребята молодые, которые уже достаточно ну продолжительный период времени играют Друг с другом, луговой Кузьмик, вот которые сейчас являются главными э, бомбардирами чемпионата. И, кстати, вот что касается, Кременчуга, что касается Кременчуга, то эта команда приютила у себя несколько молодых хоккеистов, хоккеистов молодежной сборной Украины, которые остались без работы в связи с распадом э, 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 молдавской команды. Вот, uh -huh. мол, э, По-моему, платина. платина называлась uh -huh. команда да, Молдавская. Э, и она играла в чемпионате Молодежной хоккейной лиги России. Uh -huh. И вот в связи с тем, что что там в России тоже есть финансовые трудности, вот эти, эти санкции, они дают вот, такой результат тоже, что и молдавские команды э, снимаются с чемпионата, э, ребята остались без работы. И вот если бы не старт чемпионата, то вообще непонятно где бы они трудоустроились, а для молодого хоккеиста буквально пару месяцев пропущенных, как собственно это для любого э, профессионального спортсмена, пусть он молодой, пусть это там 35-летним, 40-летним, для него это может вообще быть губительно для карьеры, тем более, что это э, знаете для молодых хоккеистов всегда есть выбор продолжать дальше в собственно профессиональной игре хоккей или может быть заняться каким-то другим делом, другим бизнесом, или там в экономическую школу окончить что-нибудь еще там, или юриспруденция заняться. Шукаты собой в слово. Да, таких примеров много. Таких примеров много, кстати. И вот э, даже и вам э, просто вратарь бесхлебный, дженерал вот практически я разговаривал с его папой недавно, и он говорит, что в общем-то мы уже не планируем дальше в хоккей играть, мы там уже ищем работу на гражданском поприще. И вот сейчас опять же этот э, хоккеист, не потерянный для украинского хоккея, он великолепно провел первый матч против э, Атека, в котором Дженералс выиграл с счетом 4-2. Потом Атек взял реванш 5-1. Кстати, вот этот матч стартовый э, чемпионата Украины, ему бы по накалу страстей позавидовали, наверное, вот некоторые канадские лиги. Там больше 200 минут штрафа набрали команды было четыре драки и содержательно очень поединок очень повел в счете уверенно generals потом э, сократили до минимума хоккеисты отека а ну и в общем все это было очень э, визуально привлекательно на мой взгляд конечно что касается э, под, подготовки спортсменов то есть что касается их готовности физической, то понятно что начиная от чемпионат в феврале на каком-то идеальном тем более там ну, приличном уровне она не будет то есть и за эти два месяца игроки в общем-то и поддержат форму и вспомнят то что они являются профессиональными хоккеистами, но главное, что болельщики будут понимать, что у нас есть чемпионат. И я вам более того скажу, вот эта группа энтузиастов есть определенные планы на то, чтобы в следующем сезоне в Украине создать профессиональную лигу ну, количеством команд не меньше шести. До вот давай за вашим этим чемпионатом, так? все какие форматы там убрано точно? Формат, по 12 матчей в круговом турнире проведут, два круга проведут команды. И потом начнется плей-офф, первая, четвертая, вторая, с третьей, вот такая вот э, схема. И и, матчи за третьей. Да, и то есть да. полуфиналы фактически между четырьмя командами. И потом первые две разыгрывают между собой золотые медали, а бронзовые медали вручаются той команде, которая показала более такой пристойный, ну то есть по таблице, по, по uh -huh. таблице, которая лучший результат показала в регулярном, в регулярном чемпионате. чемпионате. Да. То есть, фактически матчев за третье место. Третье место не, буде. не будет матча, и вот э, бронзовая медаль получит команда, которая показала более такой хороший результат в регулярном чемпионате. есть, то самое вот регулярное первенство, оно имеет значение еще и для того. Да, кстати. Но ну, вы понимаете, дело в том, что вот э, существует в хоккее, как и в другом любом виде спорта, определенные справочники. справочник международной федерации баскетбола, хоккея, футбола, и там прописан вот, допустим, если что касается одной страны, да, чемпионы и призеры определенных годов. И, в общем-то, как бы там ни было, да, скажем, там когда-то э, есть такие, там есть пункты вот 41, 42 год. ну, шла война, не было чемпионата, понятно. Но, коль чемпионат проводится, то команда имеет э, право полностью, несмотря на там 4, 8 или 12 состав участников, команда стала чемпионом, значит, она будет прописана навсегда в этом году чемпионом в справочнике ну, Международной э, федерации хоккея, в частности, что касается. Игры, поэтому я думаю, что в любом случае, и, и этот стимул, допустим, для того же Кременчуга. Понимаете, что ну я надеюсь, что будет также с таким же энтузиазмом и спонсоры относиться, и ребята, и тренеры. Но если что-то может быть пойдет не так, то в любом случае, эта команда, если она завоюет медали она будет прописана в справочнике международной федерации. какие собственно, как и АТЕК свое время, АТЕК становился чемпионом Украины. И тур, так, касается, и Generals, и то же самое и Дженералс, и Харьковских витязи В общем-то, что касается Витязи и Кременчуга, то это объективно дебютанты чемпионата Украины. Вот с таким названием профессиональных команд чемпионат Украины еще никогда не было. А Тек и Дженнелл Дженнелл уже в профессиональном хоккее второй сезон. Ну, а Тек это уже, можно сказать, команды с именем даже. Угу. Е, цікаво, тут, до речі, наші глядачі питають, так, чотири команди, так, це багато чи мало, це достатньо? Вот это именно то количество, которое требуется для проведения чемпионата. То есть, вы понимаете, по логике, просто если будет три команды и пьедестал, первое, второе, третье место, тогда особенно нет смысла проводить чемпионат. Можно заранее договориться, там по два матча сыграть и, в общем-то, ко всем раздать медали. Ну а тут будет определенная конкуренция, и это именно то количество, которое э, требует международная федерация хоккея для признания чемпионата легитимным. По «Вітязю», так що хотілося в тебе уточнити, все ж таки ну, якби саме з такою назвою команди ще не існувало, але у Харкові там було кілька різних команд, в різні роки вони існували. Харків, виступали більш успішно, менш успішно. Школа видавала якби, так, вихованців. Да. Якось «Вітязь» з тими от клубами пов'язаний і звідки взагалі от взявся саме Ну, У нас, к сожалению, нет преемственности. Даже вот, да, если касается Харькова, то харьковские команды, которые выходили на старт э, того или иного чемпионата, они, э, подбор игроков был практически один и тот же. Тот же там Роман Сальников, э, Панченко, Янченко, вот таких хоккеистов всегда было на слуху. Харитонов, э, голкипер, который сейчас mm -hmm. у них защищает ворота. Э, тоже не первый сезон уже харьковских, Харитонов в Донбассе успел поиграть. Но преемственности какой-то не наблюдается. Единственное, что пытались сделать пару лет назад, это харьковская Динамо возродить. Но почему Почему-то у мецената харьковских что для меня вообще-то удивительно, потому что Харьков э, является объективно это второй столицей хоккейной. Ну, собственно, сейчас и Донбасс, и Донецк претендовал определенное время ввиду определенных событий. Он как бы сейчас из этой э, не гонки, начал да, в, в, за лидерство Украинского хоккеи выпал. Э, Киев, Харьков это были главные центры развития хоккея. И вот почему не хватило энтузиазма на то, чтобы возродить эту, э, скажем, этот бренд э, у харьковских э, э, меценатов и спонсоров я не знаю. Были харьковские. Акулы была было Харьковская Динамо, которая, собственно, Динамо еще старая э, в свое время э, ха, со, союзных э, времен выступала даже в высшем дивизионе и, э, э, советского хоккея и очень хорошую плеяду игроков э, воспитала. И да и вообще, собственно, для сборной Украины. То есть больше я скажу вот, допустим, Константин Буценко, да, Виталий Литвиненко, вы помните такие, Алексей Лазаренко, который сейчас тоже играет уже в довольно таки приличном возрасте, но по-прежнему играет. Вот Витязи он сейчас заявлен на этот чемпионат. Это все игроки, которые, как говорится, ковали традиции украинского хоккея, ковали славу украинского хоккея на международном уровне. Напомню, что наша команда в высшем дивизионе выступала с 1999 по 2007 год. Можно еще вот очень еще питание. Ну, на твою думку, как бы, да, э, ты что чемпионат стартовал сама зараз, это как-то связано с тем, от, что собралась сборная, съездила на турнир в Польшу, показала там какие-то результаты, но, похоже, никак. Нет, Нет, никак не, не связано. Э, но для болельщиков это очень хороший месседж в том плане, что сначала показали хоккеисты молодежной команды, что uh -huh. они э, действительно э, играют на приличном уровне, значит, в своем дивизионе они чуть-чуть не дотянули до первого места, проиграв в ключевом матче команде Казахстана собственно, Казахстан, Беларусь, э, Латвия, это были вот наши ближайшие конкуренты-соперники, как в советском хоккее, и так и уже сейчас на международной арене. И то, что они проиграли Казахстану, ну, это ни в коем случае не зазорно, это действительно очень-очень приличный уровень, но других команд э, выигрывали, и довольно-таки серьезных. Э, а затем э, дали хороший сигнал э, э, хоккеисты Ю-18, э, юношеской сборной, которые на международном турнире в Будапеште обыграли две команды Венгрии, первую и угу. вторую команду Венгрии, и обыграли юношескую команду Слована, но слово угу. это тут не Бренд. нуждается особенно в представлениях, коль сборная Словакии является чемпионом мира 2004 года. Вот. Ну и, наконец, вот э, то же самое очень хороший хоккей продемонстрировала команда э, Александра Гадунюка на Еврохоккей-челлендже. И, в общем-то, вот, вот этот сигнал был дан на международной арене, что украинский жив. И, в общем-то, это не продолжение, но как-то просто по времени совпало, что тут же практически стартовал украинский чемпионат. Так что все это настраивает на позитивный лад. Якось це може дати додатково поштовх збірній, все ж таки, внутрішній чемпіонат, якісь кадри, ну, в принципі, вони всі на виду і так, їх помітно, але ігрова практика. Але ну, це... от на першому матчі між Дженералс і Атеком був Олександр Гаденюк. я спеціально спрашивав, бачить ли він когось із хлопців не то чтобы кандидатами а хотя бы хоккеистами которых он может пригласить на сборы да. Mm -hmm. но он отметил вратаря бесхлебного он собственно там получилось так что вот на следующий день заблистал и вратарь люльчук это вратарь атека о нем не говорилось но так в уме наверное сейчас александр гаданюков имеет янишевский молодой хоккеист из Атека ему понравился. Но, скорее всего, что большого количества кандидатов не будет набрано из внутреннего чемпионата. Больше пока пока, больше будет ориентироваться, конечно, Александр Гаданюк на, на тех хоккеистов, которые играют в чемпионатах Белоруссии, в Северной Америке, в чемпионатах России и Казахстана. Вот будет так, такое формирования команды такой принцип. Но это, опять же, отголоски стратегической ошибки развития украинского хоккея вот конца 90-х, начала. 2000 типа То, что не давали играть своим молодым игрокам, э, не давали им игровой практики, и то, что не был организован своевременно, э, не развивался свой чемпионат. Все считали, что лучше пусть хоккеисты играют за границей, пусть там набирают топ, это там же все гораздо лучше, там выше уровень. Если бы уже на тот момент, хотя бы в начале 2000-х, начал формироваться четко свой чемпионат, и была принята федерация, как я, прежде всего, генеральная линия на формирование и приоритет национального первенства, то в данный момент мы совершенно другую бы картину по воспитанникам и по положению Нашого хокею на міжнародній арені міліби, ну що ж, будемо сподіватися, що навіть той факт, що в такій кризово непростий у воєнний час в Україні стартував цей чемпіонат, що це буде хорошим сигналом до розвитку, до подальшого імпульсу. И этот вид спорта не зачахне у нас, а будет... Тем людям, которые в Кривенчуге, в Харькове и в Киеве сейчас вот помогают нашим командам, низкий поклон. Потому что действительно сейчас крайне тяжелая ситуация. И то, что они на это время, это время на себя в этот трудный взяли, это действительно такой маленький спортивный подвиг. Огромное спасибо за это. Ну что ж, это был Вадим Плачинда, спортивный редактор Радио Вести и хоккейный эксперт в нашем эфире. До новых встреч, Вадима. Всего наилучшего. Да, всего доброго. Видископ. спортивный видео.